нашей стране человека, который не знал бы сказок про курочку Рябу, про Колобка, про братца Иванушку с сестрицей Аленушкой, не читал бы рассказа «Четыре желания», не повторял бы лукавую прибаутку про лентяя Тита: «Тит, иди молотить, брюхо болит, Тит, иди кисель есть, а где моя большая ложка?» Все эти и многие другие, также хорошо известные всем сказки, рассказы и прибаутки, одни сочинил, другие пересказал Константин Дмитриевич Ушинский. Константин Дмитриевич Ушинский. Бодливая корова. Была у нас корова, да такая характерная, бодливая, что беда. Может быть, потому и молока у нее было мало. Помучились с ней мать и сестры. Бывало прогонять стадо, а она или домой в полдень придет, или в житах очутится. Иди, выручай. Особенно, когда было у нее теленок, удержи нет. Раз даже весь хлев рогами разворотила, к теленку билась, а рога-то у нее были длинные да прямые. Уж не раз собиралась отец рога отпилить, да как-то все откладывал, будто предчувствовал старый. А какая была увертливая да прыткая, как поднимет хвост, опустит голову да махнет, так и лошади не догонишь. Вот раз летом прибежала она от пастуха, еще задолго до вечера. Было у нее дома теля. Подоила мать корову, выпустила теля и говорит сестре, девочке эдак лет 12: «Погони, Феня, их к речке, пусть на бережку пасутся, да смотри, чтоб жито не затесались. До ночи еще далеко, что им без толку стоять». Взяла Феня хворостинку, погнала и теля, и корову, пригнала на бережок, пустила пастись, а сама под вербой села и стала венок плести из васильков, что по дороге ржи нарвала. Придет и песенку поет. Слышит Феня, что-то в лозняке засрушало, а речка с обоих берегов густым лозняком обросла. Глядит Феня, что-то серое сквозь густой лозняк продирается. И покажись глупой девушке, что это наша собака Серко. Известно, волк на собаку совсем похож, только шея неповоротливая, хвост палкой, морда понурная, а глаза блестят. Но Феня волка никогда вблизи не видела. Стала уже Феня собаку манить: «Серко, Серко!» как смотрит теленок. А за ним коровы несутся прямо на нее, как бешеные. Феня вскочила, прижалась к вербе, не знает, что делать. Теленок к ней, а корова их обоих задом к дереву прижала, голову наклонила, ревет, перед ними копытами землю роет, рога-то прямо волку наставила. Феня перепугалась, обхватила дерево обоими руками, кричать хочет, голосу нет, а волк прямо на корову кинулся, да отскочил с первого раза. Видно, задела его рогом. Видит волк, что нахрапом ничего не возьмешь, и стал он кидаться строй и с той с другой стороны, чтобы как-нибудь сбоку в корову вцепиться или теля охватить. Только куда ни кинется, везде рога ему навстречу. Феня все еще не догадывается, в чем дело. Хотела бежать, корова не пускает, так и жмет к дереву. Стала тут девочка кричать, на помощь звать. Наш казак пахал тут на взгорке. Услышал, что и корова ревет, и девочка кричит, кинул соху и прибежал на крик. Видит казак, что делается, да не смеет с голыми руками на волка сунуться. Такой он был большой, остервенелый. Стал казак сына кликать.
что пахал тут же на поле. Казак завидел волк, что люди бегут, унялся, огрызнулся еще раз. 2. Завыл и возняк. Феню казаки едва домой довели. Так перепугалась девочка, порадовался тогда отец, что не отпилил корове рогов.